Привет, парни. Тут вот такой дела. Это Ford Focus 2. Многие, небось, сталкивались с такой причиной. Поменяли задние колодки, и потом пошел такой звук, как будто тарелочки гремят или ложки на кочках, либо на ровных там месте в асфальте. Тут такое дело. Все легко. Сейчас вам расскажу, что сегодня было. Поменял я. Вот этот стук у меня тоже пошел. Но самое интересное то, что я заехал в сервис. Мне сказали, поменяйте их сторонами. Вот эти штучки. Вот. Поменять их сторонами. То есть с этой стороны притащить на то колесо и также поменять и поставить. Нет, это вам не поможет. Это все бред. Все проще. Просто надо взять, вот так вытянуть. Сейчас. Вытянуть. Для чего это делается? Чтобы они уперлись, блядь, верхний суппор. И при этом они не будут стучать. Вот все. Ваша задача решена. И стук прекратится сразу. Никаких не надо новых колодок покупать, если вы уже купили, поставили. Я вот не знаю, какие-то самые дешевые про Форде покупал. Вот и все. Все, спасибо вам. Как супер, все знаете, вы разобрать. Все, спасибо. Не буду забирать вас.